Бред э, сивая сивой кобылы в ночь. Ну, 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 ну. Меня надо, да, скажи мне. Здрасте. Здравствуйте. Что с транспортным засобом у вас. Ничего, шутки. Техничный стан автомобиля, разноцветный. Заднего, левого, грозовика нема. Документы у вас вообще. По свечению, разноцветный документы, транспортный засоб. Хорошо, покажите сначала свои для полного ознакомления. Это первое. Второе э, была? Нет, просто за вы же можете пробить, что эта машина она не, не, не была в ДТП. Зачем эти вопросы? А видео запись ведется? А, уже ведется. а почему вы не говорите, что мы? Ведется? Я забыл, я знаю по это? Да. Это я... да. видеозапись нашей разговоры, так проще. Не, ну, краще, чтобы вы общались. Здесь статья 40, ведется видеофиксация наших вами вопросов. О, вот так вот надо было изначально сделать. Это не, не предусмотрено, что я обязан вас предупреждать. Вы мне не предупредили, что вы снимаете? В смысле, я Прибавшись. не должен, вы, вы на работе, я а хорошо. я нет. Добре, документы, пожалуйста, ваши. Почему? Зачем? Установите вашу особу, вы не водили. Ничего. У вас было заполнено. На ДТП, пане Вадиму, а... были причетные до ДТП. так вы можете согласно какой статьи. Закона Украины про полицию. Где такое написано? Скажите мне, пожалуйста. 35-й закон о полиции. Какой именно полиции? пункт? Какой именно пункт? Скажите, пожалуйста. Не открывайте Не, вы вы не, не открывайте, Вы мне должны сказать, какой именно пункт. Ну какой пункт? Вы в, в интернете... Типа... За, да, будете смотреть. Там инспектор спокоится, не я за вас спокоюсь. <laughs> я понял, вас? да. Только меньше за свечи вашей особы. На какие подставы я маю вам дать документ, який за свечи особу. Беспредел вообще просто. Да. Документ, я Документ, вас... что вашу особу. На какие подставы? Статьи 35 пункту 3. Пункту 3? Да. Ознайомитесь. Окей. Так, хорошо. Третье, еще информация, еще свечи, еще свечи, Окей, у вас є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажира транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної природи кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи е знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди кримінально чи адміністративного правопорушення, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити. Опыты, водоемы, пассажиры. Какие Во пункты будут читать? Ну так, третий какой именно, ну я что -то не могу понять. Третий пункт. Третий? Так я вам, ну, а че... У вас ч... ознаки дорожной транспортной пригоды на вашем транспортном ДАЗе. Какие самые причин... ознаки? Пошкоджение ваше. Какие пошкоджения? Где вы видите пошкоджение? Смотрите, у вас есть следы характерных ДТП. Вот мяты на крыльях, вот есть подряпины на бампере. Это М... есть причастность к ДТП, правильно? Она М... так просто не возьмется, там подряпина. Машина где-то есть в Урошуку? Що вона, вона причетна до, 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 до ДТП. Це підпадає під третій пункт чи ні? Ну, звісно, якщо є інформація, що, що транспортний засіб у розшуку і може бути причетним. Ну так а що? Ну, так... Виконайте, будь ласка, закону умова працівника поліції. Дайте документ, який Вашу мою особу. ви особа. водій. Згідно пункту правила 2.1.24 посвідчення водія з реєстрації страховий поліс, Будь ласка. Я вам перезвоню, мне совсем неудобно сейчас. Страховка у вас должна быть, Потому что она... она... Особа, Вы раньше подсвечивали, что ее Документы. Это и есть сейчас. Давайте Какое их рождение у вас? Вот. до меня еще раз, посвящай мне я, я до полного знакомства. Какую вам? Заднюю сторону? Переднюю да. сторону, держите. Вы, наверное, не того тормознули, да, ребят? А вы, а вы, наверное, не того вы остановили. Ну, я за себя говорю. Потому что эта машина нигде в ДТП не было никогда. И она не в розыске, и я не в розыске. И мы ничего не нарушили. Я что-то вообще не могу понять, что происходит. Ой. Я так понимаю, могу убирать? Сергей Володимирович, да. документы на транспортный засобке. Сейчас я документ Ты, Привет. да волс, так? Да. Ну, у вас же там все есть, ну, елки У вас же есть армор. Дивите, вы же у, вас уже... себе, у вас уже... У вас уже больше информации, чем у меня. Ну, зачем эти елки-палки? Ну, вот. а, я перезвоню, неудобно. Владимир а выйдет было затрат под У нас снимает. И считайте, что вы там... Я сказал, я еду, хорошо. Ты шо, вот такие вот дела. Тупо остановили, по беспределу везут на экспертизу. Типа, есть у меня ознаки Ребята, ну, вообще, бред э, сивой кобылы, думаем ночь Это так. Абы э, насолить и потратить мое время. Ну поедем. Не будем мы отказываться. На нечего прятать. Поедем на экспертизу.